Жаючи на те, що лікувальні властивості глини у країнах далекого сходу були відомі ще тисячі років назад, використовувати цлюші властивості глини почали тільки в 19 столітті. Початок систематичному використанню глини поклав у 1896 році. Торговець книгами Адольф Юс. сьогодні оздоровчий центр, створений ним, залишається одним з найпопулярніших світових курортів, які спеціалізуються на глиняному та грязелікуванні. Подібно німецькому засновнику глиняного лікування. У наш час на Херсонщині було відкрито цілющі властивості Сиваських грязей. Ці люди зцілилися, кожен від своєї хвороби. А все завдяки цілющій силі Солоного озера Сиваш, яке у селі Григорівка Чаплинського району Херсонської області. Багатство нашої країни цими ресурсами великолепно. Всі види мінеральних вод, всі види грязі знаходяться у нас. І одним з серйозних місторождень – конечно, является Севашское месторождение э, природных лечебных грязей, которое находится в Херсонской области. Севаш – природное лечебное образование, которое необычайно богато грязями, которые были изучены в нашем институте. Э, был сделан соответствующий заказ руководителями объединения, которые сейчас занимаются этими грязями. И в наших исследованиях было показано, что э, этот продукт обладает всеми теми лечебными свойствами, которые необходимы для лечебных грязей. В институте проводился комплекс доклинических исследований. Это химические, микробиологические, экспериментальные исследования. И показали, что донное отложение залива Сиваш отвечает всем требованиям, которые предъявляются киловым лечебным грязям. Большое значение имеет химическое исследование грязи. И там отмечено наличие тех биологически активных компонентов, которые и определяют биологическую активность грязи при использовании лечения различных заболеваний. Это коллоидно-химические вещества, это гуминовые вещества, гематомилановые, фульвокислоты, углеводы. Большое значение имеет содержание гидротроэлита, которое в результате сложных физико-химических биохимических процессов из сероводорода и железа гидротроэлит. И микробиологическими исследованиями доказано, что лечебная грязь залива Сиваш содержит микробиологические группы микроорганизмов, которые также выделяют в грязевую среду биологически активные вещества. И, конечно, весь этот комплекс химических микробиологических компонентів і визначає біологічно активні грязі. Тільки у двох місцях земної кулі існують унікальні мертві озера. Одне з них розташоване у Ізраїлі, другим природа щедро нагородила Херсонщину. Рожеве озеро науковці вважають залишками прадавнього лиморійського моря. А медики запевняють, вода тут не мертва, а навпаки, цілюща. Люди ще два віки тому помітили, що грязі озера Сиваш мають цілющі властивості, але облаштувати на цьому місці курорт за два століття так ніхто. никто и не спромігся, В 2003 году меня привезли на уникальное розовое озеро. От меня оказалась официальная медицина, меня бросила жена. Я был уже не человек, я писал завещание. Никто меня спасти уже не мог. Я лечился в Москве, лечился в Киеве, ездил к экстрасенсам, до бабушек. Что мне только не делали, но спасти меня уже не мог никто. И в 2003 году случайно мои родственники привезли меня на этот источник. Пробов на источнике всего три дня, по сегодняшний день я ни разу ничем не заболел. Я семь лет занимался изучением этого места. Я не мог поверить, что наши выдающиеся врачи, всевозможные светила науки, не, не могут поставить человека на ноги. А природа так быстро, в такие короткие сроки, может вылечить человека, излечить его, тело, излечить его душу. На сегодняшний день я могу с уверенностью сказать, что наш организм может вылечить только наш организм. Пробув всего три дня и получив такие излечения, я поднял науку, поднял геологию, разобрался в этом месте, откуда взялся этот источник, откуда взялась эта грязь в природе. И понял, что это очень серьезно. На сегодняшний день я могу с уверенностью сказать, что найденные грязи затоки севаш можно считать самыми лучшими грязями в мире за три дня Господь Бог меня поднял и теперь я ему говорю Господи Ты дал все, что я хотел. То есть я начал лечить. Володимир Олексійович на власному досвіді пересвідчився а Сиваські грязі, дійсно мають чудодійну силу своїми знаннями та досвідом. Сьогодні Володимир Віговський ділиться з усіма, хто прагне вилікувати свої недуги чи просто оздоровитися. Дослідження Українського науково-досвідного інституту медичної реабілітації та курортології довели грязі озера Сиваш і дійсно цілющі. Науковці довели, грязі можна застосовувати у санітарних, амбулаторних та домашніх умовах для ефективного лікування хворих різних категорій. А випробування, проведені у клінічному відділі інституту, дозволили розробити методики призначення грязолікування та встановити показання і протипоказання до їхнього використання при ряді захворювань. В медицине издавна э, для лечения заболеваний опорно-двигательного опорно аппарата, кожи, э, заболеваний э, воспалительных, э, женских и мужских, половой и гинекологической сферы то есть применение достаточно широко, и те формы новые медицинские, которые разработали уже, э, Разработчики севарской грязи представляют достаточно интерес. Вы видите, что тут уже и появились и крем, мыло, не только та нативная грязь, вот нативная грязь, то есть истинная грязь без добавок, но и грязь, которая имеет более благородные виды более благородный запах. Второй этап, который был выполнен в нашем институте, это проведение клинических испытаний. В результате этих исследований была разработана инструкция по практическому использованию лечебной грязи пилоидов залива Сиваш в лечебной практике. Нужно отметить, что это единственное месторождение иловых сульфидных лечебной грязи Украины, которые имеют все нормативные разрешительные документы. Это технические условия 2005 года, это медицинское бальниологическое заключение, которое э, выдано на основании приказа Минздрава, то есть после проведения комплекса исследований. Это инструкции, утвержденные ученым советом нашего института, в которой четко представлены медицинские показания применению, противопоказания и методика использования грязи при отпуске процедур. То есть это месторождение, оно, грязи этого месторождения могут спокойно реализовываться не только у нас в Украине, но и за рубежом. Медики стверджують, дія грязі сивашу має багаторівневий характер. Місцеву дію, системну також грязі здатні окремо впливати на людський організм. Поки що така дія мало вивчена науковцями, проте, беззаперечно, у людей, які пройшли не менше семи сеансів, спостерігається стресова стійкість та підвищується імунітет. Науковці довели сиваська грязь, діє на клітинному рівні, відновлюючи організм зсередини. As we, as были произведены клинические, доклинические сначала, потом клинические испытания, проводились испытания грязи на тяжелые металлы, на радиоактивность, на микробиологию, по микробиологии. И это позволило также нам оформить эту грязь на территории Германии по европейским нормам, согласно закону о медицинских продуктах Германии, который подчиняется тоже европейским нормам, как медицинский продукт для заболевания опорно-двигательного аппарата и для заболеваний кожи, как псориаз, артри... псориаз, нейродермит и угревая сыпь. Благодаря этим исследованиям, которые я уже назвал, такие исследования они проводятся не везде, не со всеми грязями, не со всеми пилоидами такие кардинальные исследования проводятся. И кроме того, насколько я знаю, на территории бывшего Советского Союза существовало всего три таких института, как Институт курортологии в Одессе, Курортологии и медицинской реабилитации в Одессе, где были проведены эти исследования, и как раз вот наш регион Крыма в Украине здесь грязи сульфидные очень сильно распространены и были самыми известными, наверное, на территории Советского Союза. Именно здесь их и научились так глубоко исследовать. і проводити аналіз нас двоє. Я і хвороба. Так думають сотні людей, які вже зневірилися у традиційній медицині. Людей, які, неначе за мотузку, чіпляються за кожну можливість зцілитися, адже прагнуть знати, як допомогти собі у своїй хворобі, пам'ятаючи, що здоров'я є найбільшим багатством людини. На сьогодні пройшло три дні після першого приїзду сюди на озеро Севаш. Кожний день. Кожен день я приймала озері пару годин ванни. Потім мене одразу мастили цими грязовими лікувальними масками в пару парниковому ефекті. Перші відчуття я вже говорила, що в мене пройшла задишка за перший же день. Так в мене вона і не відновлювалася, і не повторялася. Друге, Я вирівнялася и у меня уже вернулась назад моя походка. Я не тяну ногу, Третє, Я спокойно сплю. Я ночью я не хожу по по я сплю. Это уже тоже великий результат. Мы приехали сюда как бы на пять дней попробовать, как бы, потому что я болею уже больше 10 лет, у меня большие проблемы с позвоночником. Вот, но мы побыли пять дней. Я почувствовала улучшение. Движение появилось, я уже наклоняться могу, я уже могу, допустим, до пальчика в ног дотянуться, нагнуться. А раньше я не могла, мне помогали одеваться, и сложно было мне и ходить, сложно было. И мы остались еще, это сегодня мой десятый день уже. Вот. Очень хорошее ощущение. Природа всегда лечила людей, знаете, мне так кажется. Все-таки природа создает нам лечение. Химия это же не совсем хорошо. Как я лечилась, курсы лечения были по 50 уколов. Печень посадила, приходится и печень уже лечить, так что природное лечение мне кажется это самое эффективное, хотя бы не быстрое, но эффективное. Обращался к врачам, ничего не могут помочь. Они даже не могут поставить диагноз. Все анализы сдаю, все сдаю, все в порядке, а ничего не могут сказать. Делают только уколы, воспалительный процесс, обезболивающее антибиотики и все. Поэтому по интернету нашел это озеро, приехал сюда, ну, пока есть результат. То есть я уже уколы не колю, пять дней я уколы не колю. То, что как болело раньше, сейчас есть разница, сейчас меньше болит. Но суставы воспаленные. А без укола я уже пять дней обхожусь. У меня просто моя профессиональная деятельность связана вот работа руками в основном. Вот болят локтевые суставы. Вот, постоянно. Вот, уже лучше. Улучшение пошло на четвертый день. Унікальне рожеве озеро сиваж з ропою, де 35% солі надзвичайно корисне. Ропа тут насичена мінералами, солями, хлористого магнію та калію, йодистого натрію, бромистого магнію та кислотами. А ще в озері живуть бактерії, які виробляють цінні для людського організму каротиноїди. Це про вітамін, а вітамін молодості, який нормалізує зір, покращує шкірні структури. А ще про вітамін вітаміну А, – бета-каротин. Один из уникальных элементов грязи – это бета-каротин, который в ней присутствует. В принципе, о том, что бета-каротин присутствует в этой грязи, догадывались все и предполагали, потому что здесь вода, если посмотреть невооруженным глазом, видно, какая она розового цвета. А в мире есть всего несколько мест, где э, вода э, за счет бета-каротина становится такой розовой, благодаря микроводоросли налеля солина, который живет э, в соленой воде, где высокая концентрация соли, и защищаясь от солнца, защищаясь от большого количества соли, эта микроводоросль вырабатывает больше 30 различных каротиноидов, и прежде всего бета-каротин. Вот. И этот бета-каротин окрашивает воду в розовый цвет. Вот и поэтому предполагалось, что в грязи тоже бета-каротин присутствует. А мы потом проводили в Германии специальный анализ, где было количество, определенное количество бета-каротина официально подтверждено в грязи. Вот. И у нас даже есть результаты, когда женщины говорят, что после намазывания грязью кожа загорает лучше, загар ложится на кожу лучше. Вот. вот эти уникальные особенности грязи позволили сделать ее известной уже не только на Украине, но и за территорией Украины, в Европейском Союзе, І в Росії теж». Про унікальність херсонської природи ще кілька років тому мало хто знав. Нині ж активно розбудовують інфраструктуру. Здоровитися тут можна не гірше, аніж на мертвому морі, але значно дешевше. Безмежні степи, солоні озера насичена пахощами степових трав повітря. Усе це скарби Таврійського краю, які приваблюють не тільки своєю красою, а ще й корисними властивостями. Сьогодні про Григорівку вже знають далеко за межами не тільки самої Херсонщини, а й України в цілому. Сиваські грязі успішно продаються у Німеччині. На їх основі вдало почали виготовляти косметичні засоби: креми та мило, які за своїми властивостями не поступаються ізраїльській косметиці. У нас і час. Сфицирована грязь. Это Евросоюз и это Российская Федерация. Документы уже взяла Прибалтика, Италия и Польша на изучение уже, то есть уже изучают ее. Вот. На сегодняшний день эта грязь официально проходит границы, официально поступает на территории Евросоюза и Российской Федерации. Грязі застосовують для профілактики та лікування захворювань органів дихання. Тут лікують жіночу безплідність, функціональні порушення жовчного міхура, цукровий діабет, хронічний гастрит, виразкову хворобу шлунку 12-палої кишки у фазі ремісії або згасаючого загострення. Також хронічні коліти та ентероколіти, хронічні гепатити в неактивній фазі, хронічні холіцистити, цистити, простатити навіть у стадії загострення. Науковці вважають, що викликані гразі. Такою процедурою відповідні реакції організму не припиняються із закінченням самої процедури, а продовжуються ще від двох до двадцяти чотирьох годин і більше, згасаючи повільно та поступово. Сиваські грязі активно замовляють в санаторії Херсонщини та Криму. Противопоказання до к ну наприклад, лічебної грязі, достатньо в общем-то ограничене. А ті нові форми, которые предлагает фірма Сіваш. достаточно интересно, например, для применения в гостиничной практике. И есть такое очень интересное направление, которое носит название СПА. И оно достаточно популярно и прогрессивно. И, конечно, применение грязи Сиваш в аспектах Спа терапії безумовно, представляють великий інтерес. Але для того аби придбати грязі Сивашу, не обов'язково їхати до Григорівки або до санаторію. Грязь можна придбати в аптеках Херсонщини. На месте колишнього дикого пляжа расположился комплекс з и душевыми кабинами и санвузлом. на намети, под якими можно відпочити и сховатися от палящего солнца. На родовище также працює кваліфікований медичний персонал. Очень главный фактор в грязи лечения профилактическом – это метаболический обмен, метаболические процессы. Это как раз те процессы, которые необходимы в организме для функционирования, нормального функционирования всех органов человеческих. То тут здесь и э, сосудистые сосудистой дистонии, здесь и функциональные изменения желудочно-кишечного тракта, здесь и опорно-двигательная система. Метаболический процесс – это обмен микроэлементов в организме. Это вот то, что необходимо для организма, это как строительный материал, строительные кирпичики. Вот в грязях как раз целый комплекс микроэлементов, которые соответствуют процентному содержанию микроэлементов в плазме и крови. Они очень близки для человека. Поэтому вот эти грязи, они естественно и гармонично вписывается в профилактические мероприятия для профилактики каких-либо заболеваний. При гипотонических и гипертонических болезнях также есть место метаболическим нарушениям. Вот если правильно, четко, корректно отработать вот программу при этих заболеваниях, то грязи при различных температурах, можно тепловой режим, можно режим где-то 35-36 градусов грязи, которые нормально благотворно влияют на функциональные... І в організмі для того, щоб функціонально нормально реагував організм на внішнє сліду. Чудодійна сила сивашу стала відома широкому загалу. Володимир Віговський багато робить для того, аби люди дізналися про сиваські грязі ще більше. Володимир Віговський вилікувався сам і тепер навчає людей, як повірити у силу власного духа, користуючись тим, що подарувала нам природа. Це місце створене Богом, А ми всі. Кожний в душі вірить, хоч капочку, але вірить, що Бог існує, Бог існує, і він нас направляє кожного, кожного направляє в окремі місця. Я своє місце знайшла.